Всем здравствуйте, дорогие друзья! С вами я, Инесса Галактика, и психологические советы. Сегодня мы поговорим о том, почему важно говорить о своих каких-то желаниях, проблемах вслух. Это очень важно. Напоминаю, у меня есть медитации для встречи второй половинки. Полюби себя, ведь любовь– это основа всего. Вы можете заказать индивидуальные медитации, вы можете заказать психологическое сопровождение после каких-то стрессовых ситуаций, психологическую консультацию, регрессивный гипноз, просмотр ситуации личного характера. И если нужно более детально, да, разобрать, то есть понять, в чем причина, это основа всего, то можно заказать просмотр с помощью ангелов ситуации. И такое тоже есть, так как я психолог, регрессолог, ангелотерапевт, энергопрактик. Итак, мы поговорим, почему же важно, да, и чем грозит, когда мы где-то смолчали, где-то не высказали свое мнение, где-то проглотили какую-то обиду, где-то проглотили свое желание, к чему это приводит. А приводит это на физическом уровне, можно назвать это психосоматикой, как хотите, в прямом смысле слова, болезни горла, к разным заболеваниям, да, простудным, на физическом уровне. Если брать на энергетическом уровне, это проявляется так, что человек может уйти в себя, даже во сне ему будут такие сны приходить, что он говорит, его не слышат, и в реальности также он будет пытаться выражать со временем свое какое-то мнение, и его уже не будут слушать, и не будут к нему прислушиваться. Почему? Потому что все мы состоим из энергии, из чакр, помимо физического тела есть энергетическая оболочка. И каждая чакра отвечает за определенный орган и отвечает за определенную, так сказать, да, сферу жизни. Горло отвечает за коммуникабельность, насколько вы хороший собеседник, насколько с вами хотят иметь дела, допустим, если вы там продаете что-то, да, насколько контактность будет в семье, там, с друзьями. Ну, то есть, если вы раз промолчали, два промолчали, да даже раза хватает, где ситуация была такая, где требовала, да, озвучить, будет ощущение, как будто ком в горле. Потом могут пойти какие-то действительно простудные заболевания, как будто бы, да, хотя вроде вас и не продувало, никуда вы не выходили, такое тоже может быть. Естественно, мы не говорим о каких-то ситуациях, да, когда где-то и нужно, да, промолчать. Но если действительно незаслуженно вас обидели, если вы получили какой-то совершенно, да, такой выговор, все равно нужно что-то хотя бы вслух сказать на это. Что я делала свою работу, да, не всегда все получается, к примеру, да. Либо в отношениях что-то там, допустим, вы приготовили, и мужчина там, муж говорит, что ты плохо приготовила, а вы молчите, да, так сказать, затюкали вас. И потом очень часто получается так, что действительно, когда с храбростью собирается человек, неважно, это женщина или мужчина, и уже начинает что-то высказывать, его совершенно никто не воспринимает всерьез, его не слушает. Это связано с энергией, с тем, что такой некий блок, да, на горловой чакре образуется. Конечно, иногда в каких-то ситуациях лучше и промолчать, да, но если это у вас постоянно, если это незаслуженно, то могут возникать действительно проблемы по здоровью, горловой, да, сфере, могут возникать проблемы с коммуникацией, проблемы с какими-то продажами, проблемы, что с вами не захотят там общаться, дружить, контактировать, даже касаемо каких-то там, не знаю, услуг, да, которые вы предоставляете, то есть вас как-то не будут воспринимать, не будут хотеть с вами быть. Что же в таком случае делать? Ну, первое, все-таки высказывать, да, какое-то свое мнение. Может быть, оно будет краткое, может быть, перестать, если есть такая возможность, общаться с такими людьми, да, которые всем недовольны, которые постоянно вас создают стрессовые ситуации, так сказать.
идет от них негатив, энергетический удар. Ну и пресекать, да, какие-то моменты. Например, у меня разные бывают ситуации. Бывает, когда, например, в каком-то коллективе бесполезно высказывать мнение подчиненным, потому что они провоцируют с целью вампиризма. Ну, я, например, высказываю мнение начальнику, да, их, и объясняю, почему я не буду, допустим, работать в этом коллективе, почему я не буду, допустим, человек просил, да, то есть, а я не буду какую-то выполнять работу, да, вот я объясняю именно ему. Такой тоже вариант возможен. Но тут все индивидуально. Бывает в отношениях очень часто, что мужчина начинает, да, женщину, вот и то не так, и это не то. Она молчит, молчит, молчит. То же самое касаемо желания. Допустим, вы хотите лететь, да, куда-то в какую-то там страну, город отдыхать, а ваш мужчина хочет другое место. Вы хотя бы об этом скажите, да, что ну вот вы не хотите туда лететь. Да, вы, может быть, и полетите, ну, вам бы хотелось в другое место. Хотя бы озвучьте. Ведь когда озвучиваешь, уже эта ситуация решается, да. То есть первое, это, возможно, он и прислушается к вам, если у него хватает на это там средств, времени и нет каких-то, да, обстоятельств, и полетит куда вы хотите, ну, как пример, да. А второе, у вас не будет вот этот вот блок. Потому что таким блоком вы себя отгораживаете от людей, вы себя отгораживаете от самой себя, проявления внутренние уходят, да, то есть ваше «я» уходит куда-то на задний план. И такое бывает, к сожалению, у детей и у взрослых, когда они молчат, когда они не проявляют какие-то эмоции. Но я говорю, тут надо тоже понимать. От того, что вы будете направо-налево посылать всех и кричать, это тоже может дать блок. То есть обратная реакция, если вы надо, не надо, без повода, с поводом будете какие-то выдавать, да, умозаключения, которые, неважно, правы вы или нет, то есть тут нужно во всем, да, какой-то знать меру. Но если была какая-то ситуация, вас действительно обидели, что-то вам сказали, и вы просто промолчали. То есть какое-то обвинение в ваш адрес или что-то там не принесли в кафе, да. Бывают разные ситуации, бывает, когда действительно нет сил, да, то есть ты сидишь, хороший вечер, у меня были такие примеры, но я все равно говорила, что да, допустим, там мясо было вкусное, а салат, ну, просто пересоленый, да, отвратительный. Поэтому давайте какое-то еще дополнительное блюдо или, ну, то есть и такие случаи. Не всегда, конечно, это имеет эффект, но во всяком случае вы будете услышаны. Если даже не будете услышаны, вы будете услышаны для самой себя, для самого себя. И это важно. Тогда к вам сила слова будет работать, к вам будут прислушиваться. Но что же касаемо желаний, Вселенная это так воспринимает. Если вы промолчали, то свои желания нужно говорить вслух. Это однозначно. Ну, прям брать и озвучивать, что я хочу куда-то там поехать, я хочу что-то купить, да, там машину, квартиру, неважно. И даже если это у вас там молниеносно не исполнится, вы это уже озвучили, это уже очень важно. Во-первых, не будет проблем, да, по здоровью, во-вторых, уже вы будете как-то все равно ближе к реализации. Также вы можете обратиться ко мне. Очень хорошо эти вещи снимаются отливанием воска, да, такая некая нетрадиционная медицина. Также аффирмациями, если самостоятельно. Ну, это долго. Если аффирмациями вы можете говорить, что конкретно я хочу вот это. Я самая привлекательная. Я уверена в себе. То, что я говорю, все исполняется. Прорабатывать, да, некие горловые блоки, вслух, четко, смотря в зеркало, это тоже работает. Почему очень многие, да, то есть обращаются и говорят, что я до этого там, руководила фирмой или там еще что-то, какой-то был коллектив или какая-то деятельность, а потом раз и резко пропадает голос, горло, да, начинает. Потому что тут два, да, может быть состояния. Либо человек молчал, не проявлял себя там, где это необходимо, да, не тогда, когда вот в любой момент там, когда действительно
Необходимо ваше слово, да, заступиться за свое я, за себя. Но обратный эффект, есть примеры, когда, например, женщина обращается, и у нее очень сильный блок, и она рассказывает такую ситуацию, что с утра, вернее, я, да, то есть проработала энергетически, проработала психологически, с воском мы отливаем, и я говорю, какой-то мужик вот с сигаретой кричит там прям такая, как помойка изо рта. Она говорит, а каждое утро муж даже не выходит на балкон, а орет, а так как вот она у него на попечении, почему-то она вот решила, что лучше промолчать и слушать весь этот его, так как говорится, помои. И, то есть он, получается, и курит, и кричит вот эти свои эмоции, высказывает всякие разные, которые, в принципе, ее не касаемо даже работают. И вот у человека, говорит, постоянно то ангина, то бронхит, то еще что-то, то есть и горло, и дальше пошло уже, то есть обиды пошли в сердечную сферу, да, то есть то сердце схватит, то насморк, то есть вся вот эта часть, да, вот она у нее прямо заблокирована. И когда я ей сказала, что, ну, во-первых, мы проработали, убрали этот блок. А, Самое интересное, что у мужа, да, заболело горло, и он перестал орать. Он еще все это не просто говорил, а именно вот с криком. Я ей сказала, говорю, понятно, что столько лет слушали, нужно деликатно, но просто как-то переводить тему, сказать, дорогой, давай попьем чай, потом расскажешь про свои проблемы. То есть как-то уходить от темы, либо просто жестко сказать, что я не буду это слушать. Я понимаю, что тебе надо высказаться, иди к психологу, еще куда-то. Нет, нет, нет. Потому что у нее, ну, на грани, то есть у нее там прям были серьезные проблемы, да, с горлом. Чего там только не было. Начиная от простуд, да, там, заканчивая щитовидкой, друзья. Поэтому помните, что все начинается с эмоций, с энергии, с вибрации. И когда она его стала вот так вот пресекать, он перестал уже орать, он понял, что не прокатит. Кто-то спросит, специально ли он это делал. Я думаю, что, может быть, и не специально, но ему так как-то вот подсознательно ему было хорошо. Он, получается, все эти помои на нее сливал, а она терпела. И надо себя ценить, любить и уважать, как бы там ни было, да, ситуация, что вас там кормят, поют и так далее, если вы зависимы, да, от кого-то. Тогда нужно как-то хитро, деликатно не слушать это. Бывает часто две подруги, да, то есть одна что-то говорит, а другая боится ее обидеть. Либо переводите тему, либо не общайтесь с таким, потому что на здоровье, и также это будет складываться на отношения. То есть очень сложно, если с таким вот человеком, да, как говорят, токсичным, негативным общаться, и где-то вы молчите, чтобы не раздувать, да, не то, что даже обидеть. Возможно, не хотите всю эту грязь раздувать, то проще с таким человеком даже не общаться. Потому что, ну, опять же, да, я как специалист умею эти блоки, защиту ставить. Ну, иногда тоже бывают разные случаи. И где-то действительно тоже можно ощутить то, что если человек, опять же, да, тут есть такой момент, когда ты работаешь как с клиентом, да, если психолог, там, энергопрактик, это немножко другое. То есть он платит деньгами, то есть ты, получается, это как некий откуп, да, то есть вот хуже, когда бесплатно с подружкой, да, разговариваете, то, получается, никакого откупа нет. Откуп это, то есть ты получаешь за свою работу, да, что-то, что откупаетесь, да, от вот этого негатива. Это тоже очень важная тема, потом могу на нее поговорить. Вот она больше эзотерическая, чем психологическая, но этот откуп, он существует не только, да, там, как говорят, духом и прочим, он и существует в отношениях. То есть, если два человека там живут вместе, встречаются, неважно, там две подруги, если один человек только что-то дает, а другой только слушает, или один высказывает кучу всего, а второй молчит и не получает ни пользы, ни позитива, то, как правило, происходят проблемы по здоровью, проблемы в отношениях. То есть тут очень тонкая грань. Поэтому где необходимо, где действительно вас достают, да, высказывайте, что вы недовольны, либо вы не хотите слушать, не хотите присутствовать, либо, как я рассказывала, можно высказать вышестоящим, потому что иногда бесполезно высказывать, да, там каким-то сотрудникам, если есть такая возможность, либо просто, ну, переставайте общаться с такими людьми. Целее будете, здоровее будете, вы увидите, что у вас уже
будут и слушать, и воспринимать. Но в каких-то моментах, естественно, где-то, может, и надо промолчать. Но еще важный момент, что нужно выплескивать. Но выплескивать не на людей, да, свои какие-то эмоции. Бывает такое, что человек обращается, говорит, да мне не с кем поговорить, я столько в себе, то есть еще одна, да, ситуация, столько в себе держу, я никому не говорю, а мне больно, какие-то происходят ситуации, какие-то секреты, тайны, да, которые я храню, и я не могу никому об этом сказать. А кто-то скажет, иди в церковь, да, ну нет, это немножко другое. Тут есть такая практика, да, простая. Пойдите куда-то в лес, пойдите куда-то в сквер, чтобы, ну, не было рядом людей. Можно же какое-то время ранее выбрать. И просто а, поговорите с деревом. Как бы это ни звучало, да, хотя деревья живые, я это однозначно знаю, так как я помимо психолога еще и шаманка, то есть вся природа, она живая. И попросите, чтобы дерево не просто, да, потому что если вы на дерево вылетите, то оно и завять может. Чтобы это было экологично, попросите, пусть матушка земля, да, вот дерево, пусть вот это вот все. Просто людям проще, когда они что-то видят. Дерево, пусть вот через землю, да, вот через матушку землю уйдут все мои вот эти вот обиды, печали. И прям вот можете написать дома текст, да, такая вот практика очень хорошо помогает. Что вам, допустим, есть обида на мужа, да, там еще какие-то. Конечно, это лучше высказать человеку. Это тоже, как я говорю, то есть какие-то вещи нужно высказывать. Но если, возможно, человека нет в живых, он улетел, уехал, ушел там к другой женщине, что угодно, или вы же не работаете на той работе и даже телефонов не знаете, вы используете такую практику дерева, матушка земля. Обращайтесь с просьбой к дереву. Это выглядит так. То есть вы берете лист бумаги, дома все это пишете, либо если, ну, конечно, можно и так, может быть, у вас будет подготовка, да, хорошая. И говорите, дерево, я к тебе обращаюсь, матушка земля, прошу, хочу высказаться, чтобы вот эти вот все мои невысказанные, да, проблемы ушли на переработку и плодородие земли, скажем, превратились в навоз, да. Выслушай, пожалуйста, меня, дерево, пусть у тебя все будет хорошо, и вот это вот как пойдет на удобрение, да, моя вот эта негативная энергия. То есть все должно быть экологично. И начинаете прям вот это вот читать, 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 читать. Может быть, это будет супер огромный текст. И желательно, конечно, минимум 3 раза. И если есть сила, да, где-то минут 5-7 вот это читать. Можно 21 раз, там какие-то спички взять, да, там или четки. Можно прям рано-рано. И тогда вы увидите, что вам станет легче, у вас и горловая чакра будет. Даже если вы еле говорите, про себя это не сильно. Это тоже будет работать, но если даже прям вот совсем плохо, прям вот читайте, как это должно, да, выглядеть, что я вот не сказала начальнику, а он меня обидел такой-то, такой-то ситуации. Я считаю, что я была права, потому что я сделала свою работу, а он незаслуженно наорал на меня. Ты нехороший человек, но это я так утрирую, можно там и с матом, как хотите. Ты такой человек, и ты абсолютно не прав. Я высказываю тебе свое мнение и отпускаю тебя с Богом. Ну, с Творцом, как хотите. И следующее, да, то есть желательно пройтись по всем спискам, и вы увидите, это как и некое очищение очень такое мощное, если по каким-то причинам вы не можете, ну, может быть, этот и есть человек, но вы не решаетесь, да, ему сказать, можете такую практику проделать. Пока у вас уже не будет такое состояние, что все выдохнуло, уже не хочу, не могу. Но вначале такое состояние будет, поэтому минимум 3 дня поделайте это, минимум. А лучше, конечно, и месяцок. Пока вам вообще уже будет, да, то есть вы будете от зубов отлетать, все это говорить. Можете разные тексты каждый день писать и сжигать этот листочек на костре, либо на свече и на улице выдувать. Такая небольшая магия, психология, да, которая поможет вам быть здоровой, счастливой и уберет и вот такой недосказанности, чувство вины,
и придут новые инсайты. Напишите, как вы проделали эту практику. Возможно, вначале у вас и слово в слово не будет складываться, но это очень часто дает хороший такой момент, что даже отношения, которые были там мужчина-женщина в паре, отношения с бывшим, да, вы что-то там не успели сказать, отношения на работе, вы увидите, как ваша жизнь будет складываться, как у вас будет выравниваться отношения, как у вас будет выравниваться здоровье, да, то есть, ну, конечно, все равно, помимо этой практики, где необходимо, нужно хотя бы кратко, да, сказать, что я с этим не согласна. Я не буду, может быть, с вами дальше какую-то дискуссию вести, нет, я не согласна, и я считаю, что права я. То есть можно вот таким образом. Потому что блоки, да. Но если на вас льют помои, что сказать, то можно просто так поставить руку, сказать: стоп, прекрати, хватит. Я не буду с тобой, с вами, да, разговаривать, до свидания. Тоже такая некая блокировочка, да, потому что в нашем мире, ну, не просто так какие-то вещи происходят, над этим нужно работать, понимать, почему так происходит. Понятное дело, что Вселенная нам дает уроки, уверенность в себе прорабатывать какие-то еще аспекты. Я всех благодарю за видео. Пишите темы, которые бы для вас были интересны. Напишите, кто проделал эту практику хотя бы раз. Напишите хотя бы 3 слова. Вначале, возможно, будет сложно. И потом расскажите. Интересно иногда, когда потом вот этой практики сжигаешь листочек, он может гореть разными цветами. Вот если это сердечная, она может зеленым гореть, да, чакра. Горловая голубым. Напишите, у кого как, может быть, у кого-то обычное пламя, как ярко, быстро зажигалось, не зажигалось, как у вас эта практика пошла сразу, не сразу. Жду ваших комментариев, друзья, жду ваших каких-то историй, как у вас было, да, когда вы что-то не высказали или наоборот вылили, да, помой. Когда выливает, тоже на самом деле все это тоже возвращается, если вы где-то льете направо-налево, потом не удивляйтесь, почему льют на вас, да, то есть такое тоже может быть. Есть люди, которые привыкли, там что-то сказали, тут сказали. Надо, не надо, я пошлю лишний раз кого-то. Это тоже плохо. То есть тут надо понимать, да, то есть если человек старался, там, делал свою работу или в отношениях, да, что-то, какой-то сюрприз, а вы взяли, его просто вот а, обидели, оскорбили. Вот из-за этого тоже может пойти блок. То есть причин очень много разных может быть. Как и невысказанность, недосказанность, так и когда вы высказываете, также когда вы поливаете кого-то тоже незаслуженно, тоже может пойти блок и проблемы пойти в отношениях, по здоровью и по финансам. Ведь как работает Вселенная? То есть она перекрывает какой-то аспект жизни человека, который для него важнее всего, чтобы он задумался, что он поступает не так, что он делает что-то совершенно неправильное в своей жизни. И когда он начинает как-то задумываться, исправлять ситуацию, бывает блок настолько сильный, да, что простым способом это не уйдет. Возможно, еще, как вариант, попросить прощения, поговорить с человеком, либо кому-то даже высказать, отправить голосовое сообщение, если это действительно имеет место быть, либо сделать мою практику. Всем желаю счастья, здоровья, любви, высказанность, позитив. Пусть ваши слова будут добрые, позитивные, ведь что мы отправляем во Вселенную, то мы и получаем. То есть вылить кучу помоев, соответственно, вашу жизнь в какую-то сферу, не обязательно, да, что у кого-то это в личную, у кого-то финансовую, придет такая же куча помоев. Поэтому всегда будьте экологичны, думайте не только о себе, а жизнь это зеркальность, да, то есть где-то что-то, где-то надо сказать, где-то промолчать. Итак, до новых встреч, подписывайтесь на канал, кто не подписан. И кто хочет быть в счастье в любви, записывайтесь на медитации, даже если у вас есть отношения. Ведь основа всего – это любовь, гармония с самим собой, гармония с окружающим миром. И тогда, соответственно, все будут счастливы.